Здравствуйте, друзья! Пришло время рассказать, как в нашем угловом камине организована приточная вентиляция. И вот как выглядит с улицы отверстие для притока воздуха в наш камин. Ну, то есть обычная труба канализационная на 150, вот так вот в фундаменте пробурили отверстие и ввели туда такую вот трубу. То есть, видите, она находится выше отмостки. Ну, я думаю, в будущем здесь будет какая-то плотная такая пробка, чтобы не остывал фундамент для дома тоже. Ну, чтобы, в общем, фундамент дома не... И дом, чтобы не остывал. Фундамент и дом. Вот. Вот с улицы все предельно просто, да. Ну, конечно, лучше небольшой уклончик сделать сюда, на улицу, чтобы даже если туда какая-то влага попадает, чтобы она сюда вытекала. И сейчас пойдем в дом. Вот что у нас в помещении получается. Вот этот поддон, он у нас символизирует уровень чистого пола. И чуть выше пола получается, ну, просто в другом месте, как бы, во-первых, по симметрии, да, у нас будет две задвижечки, одна вверху, другая внизу. То есть четко посередине. Ну, я думаю, не портит, да, ну, вот этот вот переключатель, картинку нам не портит. То есть вот в этом месте где-то проходит труба снизу. И выше вот этой поворотной задвижки расходятся два канала симметричных, полностью одинаковых, в две стороны. То есть каналы идут вот там. Давай сверху. Видно, да? Два вот этих канала, воздушных канала, которые у нас главным образом, давай отсюда ждем, главным образом пойдут вот сюда сверху. Видно, да? Вот в этом месте у нас где-то миллиметров 30 зазор. И в основном воздух-то пойдет вот с боков сюда. Потому что, чтобы камин не дымил, ну, лучше, чтобы воздух вот сверху отсюда приходил. Потому что, ну, если вероятность дыма, она пойдет сюда. А если отсюда у нас идет воздух, то, ну, естественно, этот воздух вместе с дымом туда засасывается. То есть это обычная работа нашего камина. Ну, не нашего, любого. Так, ну в нашем случае, смотрите, что получилось. Мы сделали практически тот же самый короб, который мы делаем в печах для казана. То есть в варочных печах. Только там у нас идет этот туннель из нержавейки, а в данном случае мы сделали из уголка, из 75-го уголка, толщина стенки 5 миллиметров. То есть, во-первых, снизу, видите, положили уголок на супервул. И у нас между дверкой и уголком тоже где-то зазор миллиметров 30. Отсюда пойдет воздух. Сейчас я поставлю дверку, еще раз обращу на это внимание. Значит, вот отсюда, может, удобнее или оттуда. Вот, смотрите, видно, не знаю, нет. Вот в этом месте между уголком и массивом кирпича где-то зазор миллиметров где-то 6. То есть оттуда тоже пойдет воздух. Понимаете, да? То есть у нас, получается, идет воздух. И у нас вот этот кирпич будет защищен, во-первых, железом. Оттуда пойдет воздух, то есть уголок будет охлаждаться, кирпич будет охлаждаться. И одновременно мы получаем эффект. Вот этот воздух, он будет как бы отгонять дым от стекла. То есть стекло при таком вот эффекте должно меньше покрываться копотью. Я надеюсь, все пойдет, как мы задумали. Ну, есть небольшие сомнения, потому что мы первый раз делаем такую конструкцию, мудрим, можно сказать, по ходу. Так, значит, основной приток сверху, а верхнюю арку, вот покажи, как она у нас получилась. То есть этот же уголок мы, видите, на 4 сегмента разделили, проварили, чтобы там все было плотно. Ну, его у нас не будет видно, потому что здесь встанет рамка. Сейчас рамку покажу. Еще раз. Так, крепиться, видите, будет эта рамка на 4 такие вот, 4 уха. Или как еще их можно назвать, проушины. Ну, в общем, 4 вот элемента, которые крепежные. Отсюда будет воздух поступать, видите? То есть это вот тоже тын-тын. Закрывается воздух. Еще в дверке маленькие дырочки.
дополнительно. То есть надо очень аккуратно, потому что кирпич этот достаточно хрупкий. То есть одно неосторожное движение, ударом может отлететь уголок. Этого нам совсем не надо. Видно, да? Давай поближе, Дима. Смотрите, изнутри у нас получается, видите, вот этот зазор. Но отсюда пойдет, вот из этих отверстий, пойдет воздух, который тоже будет способствовать охлаждению вот этого кирпича. Понимаете, получается, вообще у нас система такая очень интересная. Так это мы беспокоимся о том, чтобы у нас полнотелый кирпич не разрушился. А я вот смотрю, многие кладут, мужики, у нас пустотелый кирпич, и как будто все нормально. Ну, это их дело, да, это дело каждого. Значит, что у нас? Ну, вроде бы понятно, да, все, что тут как. Со всех сторон у нас зазор на расширение вот этой дверки. Хоть она у нас и будет охлаждаться со всех сторон. Так, дальше. Да, вот можно посмотреть, да, как идет у нас разметка вот этих вот кирпичей. То есть, чтобы шов был одинаков, ну, этот, понятно, кирпич, он станет на раствор. А вот этот размечали, вот это место, видите, срез. То есть, поставили на уголок. Ну, это затирки, но они из 10-го этого квадрата, из прутка сделаны. Поставили, разметили, уже обрезали, да, и получился вот такой шов. То есть со всех сторон будет шов примерно 10, ну, 11 миллиметров. Так, дальше у нас по плану пойдет дымосборник. Это будет, ну, из шамотного кирпича дымосборник, он будет сужаться кверху до задвижки. Где-то вот здесь вот будет стоять поворотная задвижка. Так, и получается еще что? У нас зазор по всей высоте, да, между футировкой и массивом камина и стенами у нас кругом воздушный зазор. Даже если стоит базальтовый картон, то там вероятность того, что воздух прямо оттуда может пойти сразу мимо задвижки наверх, да. Чтобы этого не было, мы сделаем плотно, заткнем вот эти вот воздушные зазоры где-то вот на этом уровне, заткнем плотно. И в районе задвижки еще раз, да, по всему контуру мы очень плотно пробьем. То есть вероятность расширения нашей футировки, она останется, но в то же время будет очень все плотно. Так, ну вот вам наверняка плохо видно. В общем, мы на стене уже нарисовали это, наш камин, какие габариты его будут. Чтобы, ну, как вот свизуализировать, можно камин ведь сделать побольше, поменьше. Вот. Так. Ну, вроде бы все про приточку, да, про нашу. Достаточно все просто с одной стороны, с другой стороны достаточно сложно. Ну вот, когда у нас будет декоративный раствор, заполнится вот эти швы, вид будет совсем другой. То есть и сейчас даже он такой симпатичный, да, достаточно привлекательный. Но, уверяю вас, со светлыми швами вид будет совсем другой. Но раствор этот приедет к нам послезавтра. Мы сразу его, в общем, нарядим сразу этот каминчик. Итак, про приток все. Подписывайтесь, ставьте лайки. Если информация была для вас полезна, прошу поддержать наш канал. Номер карты в описании этого видео и на главной странице нашего канала. Будьте здоровы! До новых встреч!